Мы проснулись, и сегодня мы домой едем. Едем в Черновцы, 30 километров, вот. а потом домой. Паровоз у нас без 10-8 вечера, а сейчас где-то 10 утра. Здесь такое райское место, благодаря тому, что тень, и у нас нет ада теплового. Вот, вон он пруд внизу у нас тут сушится костровое место Ой, Хорошо хорошо и приятно потому что деревья вот так. Сегодня, выявляется, сегодня 31 число, последний день лета, последний день літа Сегодня пруд трошки был поднялся, сейчас уже снова опустился, но течия хорошая, сильнее чем вчера была. Я заканчиваю уже сборы, последние манатки вкидываю в торбу и еду. Игорь уже вперед пошел, я его буду догонять. Вот. Сегодня была ночь очень тепло. Я среди ночи просинався и но пил, ночью не спал Но сейчас вроде уже лучше Вперед! Да! Мы выехали Видимо, а тут Ложить асфальт Ух ты, что делается! Тут движуха полным ходом Ого. Вот это поехала. Дура, на газу. Газовая газу, Це вони розогрівають старий асфальт перемилюють його, додають новий і ложать. Це супертехнологія модна. наконец-то тут сделает хорошу дорогу тому що їздити невозможно було. а це тут уже чуть раніше положено видно а там тоже ложать тільки. Это название Оршевцы И дальше идут Орошаны Охренеть так 20 тысяч это еще дороже 400 выходит А 300 тысяч это 15 Берег А там короче колоночка С холодной водичкой Тут інтересно будинок культури, а тут же баскетбольне кільцо, тут же спорт, спортивна площадка, наверняка і школа безряда. Це ми в сері берегу Майд, перед чернівцями. Тут уже асфальтик новий положений. Зараз ми. Коротше. Ми проїхали в і зараз ми в'їжджали, в'їхали в Мамаївці. І тут такий кошмар твориться. Готель, готель, ресторан. Це ужас какой-то. Шестиметровый забор, кругом бар, бар. О, Вот это вот дворец. Какой. Це тут готель, чи тут живе? Охренеть вообще. Вот еще. Ну а дальше уже по скромней хатке пойдут. Со Мамаевцы. киселил, Мы прибыли в зону тепловой смерти. Сейчас мы умрем. Дристовозик, дристовозик. Ужас. Трехвагонный дристопоносовоз 8. Мы уже въезжаем в Черневцы. Алло, Мы снова въезжаем в Черневцы. Через этот ужасный, кошмарный тепловой ад. Мы сделали это, мы снова прибыли в Черновцы. Приехали наконец-то в Черновцы. На улице 40 градусов. С ума А потом еще по одной со временем. Чтобы вот мы, мы уже вот близко к вареникам и сука, 40 градусов никак не можем доехать. Уже въехали в Чернивцы, едем вдоль железной дороги. Скоро будут чернивцы пемничные, а там уже скоро и вокзал. Уже близко совсем. Не можем никак доехать. Тепловая смерть нас убивает. Дорога стала однополосная. Ужас. Без отбойников, без побочин. Вот мы снова переезжаем через пруд. Кошмарный пруд Это... Черновца. Вот он такой здесь. Вот он. Прутец. Жутко обмеливший. По центру якась хрень, что-то там было. Может там мост какой-то был раньше. И что-то там люди покупаются. А ми їдемо кудись в центр, куди не знаємо. Он железна дорога, все правильно, ми їдемо вдоль железної дороги, значить ми їдемо правильно. А. Ми приїхали в Чернівці. Город покритий Город моїх кошмарів покритий бурківкою з ног до голови. Зі всіх сторон, всі вулиці. Покриті бурківка і навіть тротуари. І місця живого немає. Мы по улице Юрий Гагарина вниз в сторону вокзала. О, где ж тут наш кошмар? Когда же это все кончится? А... Вот мы и приехали до вокзала. немцы Снова замкнули круг торжественно. О, давай зараз сделаем запись торжественного замыкания круга. Вот туда мы сейчас пойдем пешочком. Еще у нас есть 4 часа. 3.50. Да, ну полтора там, сколько высадим. Сховище номер 62. Бомбоубежище. Итак, мы торжественно прибыли в город Герой Чернивцы. Вот так вот на фоне вокзала. мы. торжественно замыкаем круг на Украины. Ура! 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 Ура да. Кроме Даунбаса и, и Ну и Измаила. Вот Но Але круг мы замкнули. Ура. А сейчас мы отправимся к торжественному празднованию нашего самого вот, да, вот там наша любимая кафешечка. Мы сейчас ее там найдем. Умем? Умем. Это вот Опа, в учебниках такие интересный момент опаньки Вот Древний домик. Дамы и господа, мы прибыли в конечную точку. нашого маршруту міста Чернівці, вулиця Переулок Розі Люксембург No8. Кафетерій, гаряча випічка і проче, проче І тут ми будемо відбіхати в ближайші 2 години. Ось так от. Ось у цьому, ось цьому магазині продуктів наливають кофе. І воно нас виручило. Ми п'ємо кофе. Накупили випічки. Але з варениками нам сьогодні вийшов облом, тому що закрита ця кафешка сьогодні не працює. Сказали, що завтра буде, але сьогодні не працює. От так от. А ми їх так розхвалили, а вони нас так подвели в этот раз. Ну, да. так, ще рідок. І так я йду в маркет шукати. От, потому що пожрати нічого в цьому гастрономі немає, паршивенький гастроном. я пойду шукать маркет какой подходящий. Улица улице Шолом Алейхема. Я поднимаюсь в сторону до центра места. Хочу найти какой-то образный магазин, чтобы купить там чего-нибудь, пожарить дорогу. О, может там посмотреть что-то домашнее должно ему движение. Там у бабушек есть помидоры, можно было купить. Я пока что не бачу ни одного маркета. Хотя, может, я перепутал с Львовом. вот это винный магазин. Надо было сюда зайти. И пока магазины все стойные туда. Вот все-таки в этом непонятно мареженских цинк, который называется. Там по 6 гривен какие -то буханочки хороших хлеба. А все равно компасой и там так себе, сыров нема таких, как треба. Во, зараз мы переходим через улицу. Нема. Опаньки. А оно летит. И давить все. А, сука. И тут та же самая херня. И... Не, все равно паршивый город. Хуже, чем Львив намного. Так. -у -у -у. Так вот. Я не помню, это тут мы в прошлый раз были, или нет. Черневецкая міська рада. Вот Вот так. Эту вообще я не помню. Это так это. Я только что второй раз воспользовался своим бонусным рахунком. Надо каждый раз таким заниматься. Самое интересное, что тут на не во всех магазинах он работает. А у нас, может и у нас треба просить. Чтобы... Вот так. Вот. А в дворках бывают интересные места попадаются. Тут такие ресторанчики. Все для более модных туристов. Все такое красивое. Как там борис нет, Мы выходим на зону, эту самую параллельную улицу, по которой мы шли для этого. Я хочу зайти в этот специальный магазин, там очень хороший хлеб. Древние риготолизное заведение. Нельзя восстановить, не Да. Почему? Вот mm. ну, это он куда-то едет даже, там даже пассажиры есть. Везет дрова и людей. Практически, что практически одно и то же. Да? Вот да. едет паровоз, везет наши вагоны. Мы сейчас будем возиться. наша барахлишка. А ну, вот вагончики. Да, наш вагон в том конце, нормально. Вот славяночку нам включили. Такая якась, вона гумористичная. Конечно, катался. Он по форме его сразу определил. Ну, да. Ду -ду, ту, -ту -ду. Ту-ду! Ту-ту-ду! Все, виїжджаємо! Ми знову відправляємося від Чернівців, Їдемо на Київ, З міста Чернівців до Києва. Мы шукаем, а мы отправляемся в, в Нашли про поезд, прибыл на конечную станцию Киев пассажирская. Да, а мы сидим, пока все не выйдут. Да. Ждем пока все выйдут. Итак, наш лепропоезд прибыл. И я убыл. Очень быстро собрал свою монетку. И еду в кучке транспорта. Ну, кстати, я так с такой позиции еще ни разу не пробовал снимать. Что можно держать руль и снимать одновременно. Вот. Тут чувак. Маршрутку подрезал. Так, он же самый пассажир, и наш лесопед прибывает на конечную станцию. Вот. На конечную станцию в Киев. Поздравляю всех с началом учебного года. Наш поход завершен. Опаньки. Добро пожаловать в бойцовский клуб. Yeah. Немного правил, но ты должен знать. Yeah. Не задавать вопросов. абсолютно прав Власть это кролик, если ты не Настало время сбросить лишний жир Нам нужно мыло, чтобы очистить мир У hey! революции один hey! Мешая кислоту и глицерин hey! Получишь средство для борьбы со слом hey! Добро пожаловать